Доброго времени суток, дамы и господа и небинарные персоны. С вами снова я, Алиса Двачевская, и добро пожаловать на мой YouTube-канал. Сегодня я хочу поговорить с вами о такой щепетильной теме, как жизнь в лагерях для беженцев в Нидерландах. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайк этому ролику, а также не забывайте подписаться на мой телеграм-канал. Ссылка будет в описании. Мой телеграм-канал называется «Осколки сознания». Вот. Салам алейкум, меня зовут Юрий Белоус. Я беженец из России, местная звезда. Вот-вот мировая звезда, я писатель. В прошлом году я выпустил первую книгу под названием «Времена года». Это семейная драма о том, как живут геи в России. Сейчас я на завершающем этапе моей новой книги «100 дней в Тираполе». И она порвет мир. И именно на 100-й день меня попытались убить. Когда в полиции мне показали, что на месте преступления нашли нож, которым мне пытались вырезать левый глаз, именно вырезать, да. Я прям сказал полицейским, я счастлив, что воспоминания об этой ночи полностью стерты. Скажу так, я не знаю, кто сюда едет от хорошей жизни. Если бы не гомофобия в России, не последние законы, нагиб мои действия. Казалось бы, в стране, где защищают права ЛГБТ, как у вас есть представление о Нидерландах, Амстердам, там, проститутки, наркотики. Вот представьте, человека чуть не убили за то, что он гей. В Голландии? В Голландии, да. Расскажешь, как ты вообще здесь оказался в Нидерландах, откуда ты родом? Я родился в Литве, так как папа был военный, он служил там. 4 года я прожил в Литве, потом 4 года в Узбекистане. И с 93-го года я проживал в России, в Московской области, так как папа оттуда родом. Ну, о том, что я гей, как бы я понял вообще очень рано. Мне кажется, как я только соображать стал, я сразу понял. Путь принятия, конечно же, у меня был долгий. Я себя окончательно принял и смирился в 26 лет. Но о том, что я гей, я не сомневался вообще никогда. У меня даже какие-то поцелуи были, вот это все дела, романы уже в 5 лет. Ого, очень рано, да. Да, и я как бы четко осознавал, что я делаю, как и почему. Более того, для меня изначально было странно, почему мальчик с девочкой. Для меня это было ненормально. Но я интуитивно понимал, чувствовал, что говорить об этом лучше не надо. В 22-м году, только осенью, я решил сюда приехать. Меня надоумил мой косметолог. Они с парнем, уже мужем, уехали в США. Я помню тот разговор, это был сентябрь 22-го года. Они мне сказали: «Дура, чего ты ждешь? Вали нахрен отсюда». Я стал делать паспорт срочно, потому что он был просроченный, брал денег сколько можно. Изначально, я хотел в США поехать. Я рассматривал только англоязычные страны, но в то же самое США поехать это очень дорого, потому что тебе придется жить на свои деньги, питаться на свои деньги. Работу ты можешь получить далеко не сразу, потому что нужно разрешение. И так как не хватило денег, я оказался здесь, в Голландии, но в какой-то момент мне было все равно. Я думал, слава богу, я уехал из России, я спасся. Первое время, конечно, я думаю, у каждого из нас, кто приезжает в беженство, у тебя такая эйфория, ты ходишь, все такое красивое, Европа, свободно. Такое идеальное дома. Все идеальное, все такие добрые, незнакомые люди с тобой здороваются, спрашивают тебя «Алис Худ?». Поначалу это радует, сейчас меня уже воротит, у меня какая-то аллергия на фразу «Алис Худ?». Мне хочется ответить все, что угодно, но ничего хорошего в голову не приходит. Ощущение, что они ходят как китайские болванчики, роботы, да. Нет, я именно скажу, все-таки не совсем роботы, это как китайские болванчики, которые вечно улыбаются, зачастую беспричинно. Дурачки, в общем, да? Да. Я уже определяю голландцев по пустому, глупому взгляду. Они жизни не знали, они не видели ее. И когда ты приходишь в истерике, в слезах, просишь их о помощи, они стоят, кивают и говорят: «Мы вас понимаем». Ты в какой-то момент, тебе хочется закричать и стукнуть его и сказать: «Ты не понимаешь меня, ты не можешь меня понять. Как ты можешь меня понять?» И я помню, когда меня с моего первого лагеря, в котором я, по иронии судьбы, оказался снова,
Я здесь был максимально несчастен. Меня перевели в Амстердам, потому что у меня клиника там. Это веская причина для перевода. И первое, что я увидел на корабле, это то, что... Да, мы жили на круизном лайнере, надо отметить это. Я был в шоке от того, что 95% КУА и охранников арабы. Потому что я, как многие, наверное, да, мы же о них... У нас всю жизнь шла пропаганда. Вот эта исламофобия, что арабы — это жестокие звери и так далее и тому подобное. Террористы. Террористы, бандиты, убийцы и наркоторговцы. Ничего хорошего про них мы не слышали. Но здесь я стал сталкиваться раз за разом, а у тебя нет выбора. Нас везде окружают арабы. И я очень быстро понял, что нужно бояться не их, а, скорее всего, даже голландцев и наших русскоязычных. Потому что русские даже в беженстве... Казалось бы, здесь мы в одной лодке, мы должны быть дружными, поддерживать друг друга, но нет, все идет еще хуже. Я думаю, ты согласен со мной прекрасно. Хотя живешь здесь в 3 раза меньше моего. Но Да, ты здесь уже... очень много токсичности. Да. Даже внутри сообщества это чувствуется. И, как я скажу, да, хоть в Тираполе меня попытался убить араб, но я все-таки скажу, Алжир, Марокко — это совершенно другое. Это отдельные арабы. А так, ни один араб плохого здесь не делал, в отличие от наших русскоязычных. А что тебе плохого русскоязычные делали? Подставы, сплетни, какие-то стукачества. Я знаю немало случаев, когда нашим русским давали штрафы большие за то, что их застукивали свои же русские. Мой знакомый получил штраф 20 000 евро. Его сдал русский же. Он выплачивает 20 уже 000 евро? 20 Это 000 очень много. евро. За что? А здесь за любые махинации с деньгами наказывают очень сильно. Махинация с деньгами, это значит Это, пособие. Там, допустим, тебе присылают родственники из России сумму, не обязательно должна быть криминальная сумма. Ему прислали 700 евро. Его сдал знакомый, и ему дали за это как обман, это махинация финансовая, ему дали за это 20 000 евро штраф. И ни один араб тебя никогда не сдаст, ему это не нужно. Но с нашими русскими, я всегда говорю, нужно быть очень осторожным. Ты решил сюда все-таки приехать, потому что тебе посоветовали, и ты думал, что здесь будет лучше, да? Да, конечно, безусловно. Просто конец 22 года в России был, по-моему, максимально пугающим и страшным для ЛГБТ-сообщества. Я помню интервью Путина по телевидению, где он сказал, что геи равно педофилы. Через 3 дня мой брат, у которого на тот момент был сын годовалый, при каждом удобном и неудобном случае мне говорил, что еще одно слово, я заявлю на тебя в полицию, что ты совращаешь моего сына. И говорит, мне все поверят. Я даже консультировался с юристом. Гей, знакомый хороший. Я сказал, правда ли он мне может навредить, мой родной брат? Он сказал, легко. Ему даже не нужно никаких свидетелей и доказательств. Достаточно просто сказать, говорит, полицейский посмотрит на тебя, по тебе, говорит, все видно. И говорит, у тебя будет небо в клеточку. Да, вот это и все. действительно страшно. И это была последняя капля. И я решил, что все. Ты приехал, и ты сначала в какой лагерь попал? В Терапель? Нет, я сдавался в аэропорту в Схипхоле в Амстердаме. В тюрьме там. Да, это называется тюрьма. По факту, да, это действительно тюрьма. Ты находишься в помещении 5 дней, тебе выдается еда. Раз в день вас выводят во двор с 6-метровыми заборами. Под конвоем вы гуляете. Получасовая прогулка, и потом возвращайтесь в комнату. Там проводится первое интервью, оно называется «Дорожное». О причинах беженства буквально 7 минут. В основном спрашивают, как ты добрался. С тебя изымаются все личные вещи, кроме одежды. Телефоны, вся техника, наушники нельзя. Отбираются крема, все средства личной гигиены, потому что спасибо предыдущим нашим предшественникам, которые провозили в банках из-под кремов кокаин, героин и прочее. Даже делали... Это заводская упаковка была, сахар в пакетиках. Привозили в них под видом сахарных пакетиков кокаин, амфетамин и прочее. После Схипхола на 5-й день всех направляют уже по лагерям, в котором ты уже будешь жить основное время. Вот я попал вот в этот Хохефейн. В России этот город называют не Хохефейн, Хохефейн это на голландском, его называют Хогевен. Потому что он так и пишется. Но там, так как много букв «Е», мы его с другом называли Хуёвин.
В каком-то смысле это и есть реальный хуёвин. Но я здесь прожил первый раз 10 месяцев, после чего был направлен по медицинским показаниям в Амстердам, где, как я сказал, вначале был шокирован то, что большинство КУА и охраны — это арабы, но через 3 недели я понял, что как раз-таки лучше иметь с ними дело. И как раз-таки они действительно тебя понимают, потому что они проходили твой путь. Они не стоят, как китайские болванчики, не кивают и не говорят: «Oh, we understand. We're so sorry for you». Нет, ты не understand меня, и тебе не жаль. И с Амстердамом у меня, не знаю, он навсегда окажется в моем сердце, даже я когда-нибудь и покину эту страну, я его никогда не забуду, потому что это были полгода самые волшебные в моей жизни. Я встретил настоящих друзей, не собутыльников, а именно друзей. И самую большую любовь в своей жизни. Он оказался не голландцем, а из Сирии. Так что мое знакомство с арабами, в принципе, мне приносило только счастье. Пока я не приехал в Тираполь и не познакомился с Марокко. Как на корабле? Вот там, получается, вам не платили, вам давали еду? Нам давали еду и платили всего лишь 14 евро 47 центов в неделю. Но мы подрабатывали как волонтеры. На корабле это официально, то есть это никакое воровство там или незаконное. За это доплачивали 14 евро. Но все понимают, что 28 евро для курящего человека — это мало. Потому что табак в Европе, к сожалению, баснословных денег стоит. Ребята, вы в России счастливцы. Если вы думаете, что у вас сигареты дорогие, вы ошибаетесь. Да, вы не жили в Нидерландах. Здесь по 10-12 евро пачка. 12 евро сейчас самая дешевая пачка сигарет. 12 евро, ребята. Не знаю, или зарабатывать, или заниматься проституцией, как в тюрьме, когда люди сосут за сигарету. Да, здесь, кстати, проституция в лагерях очень сильно распространена, потому что люди выживают как могут. В общем, ты жил на этой лодке, и, в принципе, тебе все устраивало. Там было хорошо, Не да? лодка, это корабль, корабль. круизный лайнер. Он Прям очень круизный шикарный. лайнер. Это круизный Класс, лайнер, классно. да. До 2020 года это был круизный действующий лайнер. Вау, да, но я просто думала, какая-то, знаешь, некоторых на какие-то баржи там селят, ну, каких-то вообще прям не очень хорошие. там Мгм. 10 палуб. Дофига прям. 10-этажный лайнер, да. 10-этажный, ух, это прям А, действительно. Он принадлежит эстонской компании, но с 2020 года из-за пандемии могли потерять работу 1000 сотрудников на этом лайнере. А голландцы любят, чтобы вы понимали о них, они любят очень показуху вот эту, чтобы быть хорошими для всего мира. Они это делают зачастую максимально неискренне, но для них важно общественное внимание мировое. Они, как говорят, любят усидеть на 83 стульях. И для всего мира вот они такие прекрасные, позитивные, веселые. И геям мы помогаем, и лесбиянкам, и всем мы помогаем, и Африке, и Сирии. И вот круизный лайнер спасли от разорения, и работа осталась. Нас обслуживала на корабле бывшая команда круизного лайнера, которая в основном состоит из белорусов, украинцев, русских, Таиланд, Малайзия. Но 70% это белорусы, русские, украинцы. Как они относились вообще к такой... Нормально к вам относились? Абсолютно нормально, да. Каждый знает свое дело. И здесь, там не было такого беспредела, как здесь. То есть, если ты приходишь, у тебя в комнате случилось, перегорела лампочка, проблема с канализацией, еще с чем-то. 5-7 минут сотрудник у тебя уже в комнате, в каюте, и устраняет проблему. Все, это мгновенно делалось. Это как отдельное государство, там все по-другому. Ты вызываешь охрану, она через 2 минуты у тебя в каюте. На тебя, не знаю, намахнулись, уже бежит 17 охранников. И вызывается полиция. В Тираполе мне охрана сказала, голландцы, безусловно, когда на меня в мой день рождения попытались напасть 7 человек, я вызвал охрану. Они сказали: мы и так слишком много уделяем вам внимания. Мы из-за вас не видим наши семьи подолгу. Не нравится что-то, возвращайтесь назад или нанимайте личную охрану. Тебе это говорится открытым текстом. Или, как они еще говорили, опять-таки голландцы, я в Тираполе столкнулся с абсолютнейшим Ну, это же их работа, расизмом. почему Вот в том-то и дело, да. они могут его выполнять? Не можешь — увольняйся. Как они сказали: а что вы хотели, вы беженцы? Такова ваша судьба — терпеть. Нет, мы приехали не... Мы терпели в России, мы приехали сюда, наоборот, от этого.
Даже не понимаю тех, кто говорит, что надо терпеть и не жаловаться. Что это вы там сидите и жалуетесь, как вам плохо живется? Вам и так предоставили помощь с барского плеча, нам вот так подкинули как бы эту помощь, и жрите говно с ложками, там как бы, да? Да. Вспоминается та знаменитая картина, где людей с лопат кормили в С России, лопат, да. помнишь, Здесь да? тоже так же с лопат кормят Мгм. нас. Вчера. И как раз-таки многие русские приезжают сюда, привозят, как говорится, свой же огород и говорят, нужно терпеть, нужно помалкивать, нас спасли. Нет. И, к сожалению, даже в беженстве, сколько я наблюдаю, 20 месяцев, добиваются чего-то только те, кто вырывают это зубами, руками и ногами. Те, кто молчат, у них ничего не выходит. Почему арабы многие добиваются успеха? Они друг за дружку. У одного проблема, они бегут 200 человек КУА, а против 200 никто не попрет. Мы на корабле, как я сказал, действительно были не собутыльники, а друзья. Мы решали проблему. У нас была компания 13-14 человек. И когда у одного из нас была проблема, мы шли всей толпой в КУА. Потому что против 14 человек они не смогут утаить, как они любят это, замолчать. Да, многие думают, что беженство — это такой вечный вакейшн, что мы живем тут у нас каждый день пятница. По факту это да. Но Да, живем тут на курорте, так все классно и весело. да, и деньги И нам люди почему-то дают. начинают бухать и употреблять наркотики здесь. Мгм. Потому что так все круто, что Мгм. ты живешь в этом дне сурка. Да, сейчас кто-то, наверное, скажет, как бы вас никто не заставлял приезжать. Да, нас никто не заставлял. Но вы должны понять, если кто-то из вас решится на беженство, вы должны взвесить все за и против. Ну, многие едут сюда, конечно, нет хорошей жизни. Поэтому... Я скажу так, я не знаю, кто сюда едет от хорошей жизни. Если бы не гомофобия в России, не последние законы, я ноги тоже б не моей здесь собиралась не было. ехать. А здесь хотя бы есть Мне шанс. нравится валить. Вот, кстати, у меня был такой диалог тоже с беженцем. Мне сказал, что если мне здесь не нравится, тоже валите отсюда. То есть одни и те же тейки используются. Не Да, нравится — вали, да. не нравится — вали. Так, а не нравится, а зачем мне валить, если я уже здесь, я могу здесь что-то добиться. В России я мало чего могла добиться. Здесь действительно что-то может. Здесь есть шанс. Здесь есть шанс хотя бы, да. В России у нас ни у кого Никакого нет веса шанса. никакого нет, да. Мне кажется, еще пару лет, и там не будет шансов даже у натуралов. Когда я перед моим приездом в Голландию, Голландия была в списке благополучных стран для ЛГБТ на 3-м месте. Сейчас, по слухам, надо просто проверить, по-моему, уже 23-е место. Вся толерантность, к сожалению, в Европе Она была фейковая, на да? словах. Она в документах, Мгм. да, в каких-то песенках на телевидении, но по факту ее нету. Последние опросы это подтверждают, только 56% голландцев за ЛГБТ, 44% против. Да, тоже видел, да. Это печально. Конечно, не как в России, да, что там 80% против, но и 44 против это тоже много. На секундочку, в стране, которая первая в мире легализовала гей-браки. Вообще, конечно, мой совет тем, кто думает о беженстве или уже решился: ребят, держитесь подальше от Нидерландов. Выберите какую угодно страну, только не Нидерланды. Здесь сделают все возможное, чтобы вы сдохли и сошли с ума в лагере. Здесь выживает реально сильнейший. Самый, наверное, интересный и важный. Как тебя перевели в Тираполь обратно, в это кошмарное место? Это очень интересный вопрос. Такой мой любимый, наверное, на долгие годы будет. На всю жизнь даже. Как бы перевестись в Амстердам по медпоказаниям, да, найти друзей, любовь всей своей жизни. Я еще раз повторюсь, не побоюсь этого слова, реально любовь всей моей жизни. 17 апреля 2024 года. Я в своей каюте один, выхожу с душа, полуголый, мажусь там и так далее и тому подобное. Стук в дверь, голос «Коа». Я говорю, секундочку, мне нужно одеться. Я одеваюсь, открываю дверь, они мне протягивают бумажку. Я говорю, что это? Они говорят, транс. Сказать, что я был в шоке, не сказать ничего. Я смотрю при них на бумажку, там написано «Тираполь». Я слышал с первых дней об этом месте, и ничего хорошего. Только плохое, только ужасы. Я стою, им говорю, а что это?
Он говорит: мы не знаем, вопросы КУА к другим там вот как бы это принесли вообще охранники даже. Я звоню своему другу Игорю, он из Питера, 22-летний мальчик, один из моих лучших друзей. Он жил от меня на корабле через 5 кают. Я звоню ему в истерике, трясусь и говорю: Игорь, срочно зайди ко мне. Говорю: срочно, говорю, ты мне нужен. Он заходит, я уже в истерике реву, показываю ему эту бумажку с трансфером. Он садится со мной рядом, и мы начинаем вдвоем плакать просто. Я начал дикую истерику, написал своему сирийцу, он пришел ко мне, увидел мой трансфер, тоже стал плакать и показывает бумажку, что и у него трансфер в другое место. И я на следующий день начал мощную атаку, прям с утра. Я бегал по КУА, кричал, что я суициднусь, я клянусь, я убью себя, если вы меня переведете. Они стали пугаться, бегали ко мне в комнату, умоляли меня: все будет хорошо, это на 5-7 дней, на 5-7 дней, вы пройдете второе интервью, как бы вы для этого приехали, это хорошо для вашей процедуры. Вы можете даже вещи свои почти все здесь оставить, потому что вы вернетесь через 5-7 дней максимум. Но это оказалось ложью. Мгм. Я оказался в Тираполе и очень быстро понял, что я там не на 5-7 дней. И только через неделю я узнал, что я имел законное право отказаться от трансфера. Ложью было все, абсолютно все, каждое слово. И в Тираполе я провел замечательные 100 дней. Я сейчас готовлю свою вторую книгу. Да, для тех, кто не знает, у меня в прошлом году вышла книга на английском языке. Ее издание на русском языке, я думаю, невозможно в ближайшие годы точно, потому что там есть ЛГБТ-персонаж. Поэтому она вышла на английском языке. Я нашел потрясающе, опять-таки, вернемся к талантливым беженцам. Потрясающая переводчица Кристина, 23 года, с идеальнейшим знанием английского языка. Она преподаватель. Она мне перевела мою книгу. Более того, это очень тяжело, потому что там были включены мои стихи на русском языке. Как вы понимаете, очень тяжело перевести стихи с одного языка на другой, не потеряв при этом смысл и рифм. И вторую книгу я уже ее готовлю. Она будет Мгм. называться «100 дней в Тираполе». Мгм. То есть ты прям ровно 100 дней провел в Тираполе, Ровно да? 100 дней. Вот это Слушай, прям 100-й. идеально для книги, Да, да? Для да, это названия. идеальное название, Ради это названия. потрясающее название. Мгм. И именно на 100-й день меня попытались убить. Я бы сказал бы, к сожалению, но я все-таки скажу к счастью. Когда в полиции мне показали, что на месте преступления нашли нож, которым мне пытались вырезать левый глаз, именно вырезать, да. Я прям сказал полицейским: я счастлив, что воспоминания об этой ночи полностью стерты. Это есть такое в психологии понятие, когда твой мозг бережет твою психику. Я не помню ни секунды из этого происшествия. Мгм. Я просто проснулся утром и увидел последствия. Сломана вот эта рука, вот эта кость. Она была не просто сломана, она раздроблена на множество частей, как мне Мгм. сказали. Сломана нижняя челюсть в 2 местах, верхняя в 3. Я поэтому... Мои очки и так были моими лучшими друзьями всегда, сейчас особенно. Я не до конца еще восстановился. Процесс, я думаю, будет... Он идет, он хорошо идет, но он не так быстро, как мне хотелось бы. Но Мгм. сейчас я выгляжу намного лучше, чем месяц назад. Месяц назад у меня было вот такое лицо, а также у меня Мгм. раздробленные скуловые кости. Вот эта кость. У меня титановые вставки в лице. Мгм. Мне операцию делали через рот, чтобы не кроить лицо сверху. Поэтому у меня верхняя губа все еще раза в 3 больше, чем обычно. Потому что мне как это, я не знаю, как это через рот как-то делали. Мгм. То есть они подбирались, они, мне кажется, там вот поднимали все. У меня такое ощущение, что как будто мне вот эту часть, как будто ее как приклеили. Мгм. До сих пор еще нет полной чувствительности. Нос как будто ватный. Прям очень сильно тебя А, Они тебя хотели покалечить или убить? Вот Нет, в чём вопрос. Просто они покалечить? хотели убить. Убить. Мгм. Именно убить. И самое интересное, чтобы вы понимали о Голландии и вот этой псевдотолерантности в Европе. Мой убийца до сих пор на свободе. По сей день. Да. То есть, ничего не было предпринято в этот Ничего. день
когда произошла вот эта ситуация, то сотрудники администрации, охраны, ничего, никто, всем было Они посрать. пришли замывать мою комнату, чтобы скрыть следы Мгм. преступления, и Сандра попал в этот момент в комнату, стал фотографировать. Они ему говорят: что вы делаете? Он говорит: как это? Говорит: для следствия. Он говорит: а что делаете вы? Мгм. Я потерял море крови. Кровь была при входе в юнит, на лестнице, в комнате, на одежде, на кровати, везде. Там прям шел кровавый след Мгм. Мгм. до комнаты. И очнулся утром, я понял, что я явно потерял сознание ночью, потому что я пришел ночью, сел на кровать, и в таком состоянии я очнулся. Все было в крови, ко мне даже прилипла подушка. Я открываю глаза, вижу вот такую руку, полностью закрытый левый глаз, что все в крови, и она продолжала течь, она продолжала течь. А как скорая, там что-то, кто Я приехал? дошел до ресепшена сам, в этих же очках. Они стоят, смотрят, говорят: «А что случилось?» Я снимаю очки, они аж вот так вот вызвали скорую. Я просто упал на пол, потому что я не мог стоять, у меня не было сил. Я и там налил им лужу крови. Подошли куашники. Сейчас они мне вызвали такси до больницы и отправили меня одного. Все были в шоке в больнице. Говорят: как вас могли одного отправить в таком состоянии? Таксист остановился в метрах 200 от больницы. И я просто, как сейчас помню, что я вот так вот, как пьяный, шел до больницы один в коматозе. Он мне сказал: туда. Все. Как скотину отвезли просто, и все. И тот момент я помню, что я лежу, просто думаю, я сдохну в одиночестве. И заходит медсестра и говорит: там какой-то Сандра хочет вас видеть. ТВ Сандра Картекас. Он занимается проблемами ЛГБТК-беженцев с 2014 года. Можно ли ему зайти? Я говорю: конечно, можно. Он заходит, и я начинаю плакать от того, что человек, который знает меня всего лишь 1,5 года, он мне никто вообще. Он голландец. Он пришел ко мне, и я просто плачу от этого, что я в чужой стране, нет ни друзей, ни родных рядом. Мои амстердамские далеко. И стоит какой-то голландец, которому, к счастью, на меня не насрать. Мгм. И Сандра, когда увидел меня, он сам заплакал, потому что я был в таком состоянии. От красоты вчерашнего дня не осталось ничего. Chanel, Chanel, Chanel. Вот и все. Это знакомство со знаменитыми Марокко. Вы о них, наверное, даже в России слышали, а мы уже увидели. Это что Голландия оказалась не такой безопасной страной, как многие думают. Я еще хочу рассказать такие, наверное, какие-то грязные нюансы про Тираполь все-таки, чтобы вы Да, понимали. вот лично я один день жила, может быть, я вставлю здесь тот день, когда я заехала. Она ничего не сказала в разгадайте. Она сказала: просто идите. Вот, короче, заселили в лагерь для беженцев. Там есть как бы ЛГБТ-секция, насколько я знаю, но это не защищает ничего тебе. Ты выходишь, сразу все знают, что ты гей, да? Они все знают, что вот именно вот этот юнит, это ЛГБТ-юнит, все знают. Там порой они кружат толпами около ЛГБТ-юнитов, потому что, чтобы вы понимали, в Тираполе проживает 2400 человек, из которых 2000 точно мужчин, половозрелых мужчин, голодных мужчин, у которых порой годами не было секса. И тут, допустим, ходят такие, как вот я, Алиса, они понимают же, это же всегда чувствуется, что вот это гей идет, это там, я не знаю, это идет баба, у них члены дымятся, они просто подходят к тебе днем, ночью. Я люблю секс, я не против секса. Мне секс нужен на регулярной основе, может быть, не 24/7, но и не раз в неделю. Но когда к тебе подходят как к животному, я помню тот случай, это было днем, араб подходит, он очень привлекательный внешне, он молодой, я ничего не скажу, он молодой, сексуальный, я даже скажу красивый. Он подходит ко мне, трясется, его аж трясет от желания. Он говорит: я хочу тебя трахнуть, пошли. Я говорю: нет. Он: пошли, я тебя трахну. Я говорю: нет. Он говорит: почему? Я ему говорю: потому что ты мудак. Мгм. Говорю: а я с мудаками не сплю.
И в тот же день совершенно иной случай. Я сижу внутри лагеря, парень кружит на велосипеде, кружит, что-то поздоровался, там спросил, как дела, отъехал дальше, потом подходит опять в очередной раз и говорит, дай мне номер WhatsApp. Я ему даю номер, мы общаемся часа 2, наверное, по телефону, а он меня приглашает к себе в комнату. Как бы, вы видите разницу? Тираполь, все, что вы должны о нем знать, это не просто гетто, это реально настоящая тюрьма, и правила выживания там идентичные. То есть вплоть до того, когда ты понимаешь, что... Нет, конечно же, у нас всегда есть выбор. Ты можешь сидеть в комнате 24/7, выходить в магазины, или ты можешь как-то более-менее жить, потому что мы приехали сюда не сидеть в тюрьме годами. И в какой-то момент ты понимаешь, что для жизни лично у тебя силенок не хватит, чтобы себя спокойно чувствовать, потому что там, в Тираполе, мы ходили, в нас плевали, оскорбляли, кидали бутылки нам под ноги, в нас кидали бутылки. Охрана ничего не делала. Тебя толкали, тебя постоянно пытаются ограбить. Ты можешь идти, тебя могут ночью зажать за углом, попытаться трахнуть прямо на улице. И в какой-то момент ты думаешь, так, мне нужно что-то сделать. Так дальше не пойдет. Ты находишь себе влиятельного любовника из этих же стран, потому что там практически только они. Мне удалось с одним познакомиться, долгое время меня он выручал. Он продавал наркотики. Весь наркотрафик Тираполя проходил через него. С ним советовались, на него смотрели, его слушались. Когда я стал с ним встречаться, сразу прекратились моментально нападки в мой адрес, тут же, на следующий же день. На меня больше никто не кричал, не плевал, не оскорблял. И когда вот этот появился отбитый марокканец, он с ним даже разбирался. Его избили даже раз из-за меня. Но дело в том, что это не то, что не помогло его утихомирить, а его это разослило, его это разожгло. Вы понимаете, как это выглядит, что... Араба, мусульманина бьют свои же арабы из-за какого-то русского педика. И ему сорвало крышу. И у него прям возникла какая-то идея фикс именно меня убрать. И за 3 дня до того, как ему практически это удалось, чтобы вы понимали, я подбежал к Куа. Он в очередной раз мне сказал, что я сегодня вернусь за тобой. Они знали, кто это, чтобы вы понимали, что почему он на свободе. Они даже знают, кто это, но он по-прежнему гуляет по Тираполю. Я им сказал, говорю, он хочет меня убить. Они говорят, ждите понедельника. Я дождался понедельника. Слава богу, в живом виде. Это как у нас в России говорят, когда убьют, тогда и Да. приходите, да? Все, наверное, Ничем не помнят отличается, знаменитый да? случай, да? Вот когда он тебя убьет, тогда и Тогда и звони приходи, нам. Ну да. и убили в тот день. Вот. Я слышал уже много тоже историй, опять-таки, от русскоязычных. Я получил, надо отдать должное, я получил море поддержки от людей, от которых даже не ожидал ничего. Но самые гадкие комментарии даже по-прежнему продолжают идти только от русскоязычных. Вспомните, как он выглядел в Тираполе. Шлюха нашла свой конец. Я в какой-то момент, у меня была такая истерика, я подумал, я действительно виноват, я слишком яркий. Надо было побольше в комнате сидеть, а потом я думаю, так, стоп. Это то же самое идет, когда жертв насилия обвиняют. Да. Надо было юбочку подлиннее одеть. Это victim blaming. Да, Ага. то же самое. Я думаю, я что, приехал сидеть? Я в России прятался. Да, здесь мы приехали не чтобы прятаться, конечно. Я 37 лет в России прятался и боялся. Я приехал сюда, чтобы здесь продолжать делать то же самое. Меня в какой-то момент... Я первые 45 дней Тираполя, я серьезно говорю, я реально прятался, боялся. Я ревел ежедневно, 24/7, кроме моментов, когда я спал. На 45-й день, такие даты, да, 45 дней, 100 дней, на 45-й день я сказал себе, так, хватит, стоп, будь что будет, но я не буду прятаться и сидеть в комнате. Я буду выходить, если я захочу сделать макияж, я его, твою мать, сделаю, и мне все равно. Да, правильно, абсолютно правильно. Но Тираполь не то место для макияжа, к сожалению, оказалось, да? Ну да. Кстати, надо сказать еще, хочу отдельно сказать. Это, безусловно, гомофобное нападение, но изначально он хотел меня трахнуть, но я ему отказал.
То есть там я его задел по всем фронтам, а как всем известно, мужское эго задеть очень легко. да. Самый ярый гомофоб это Латентные геи, да, вы понимаете, вот, как бы мне кажется, мне не нужно никакие опросы проводить. После Тираполя я эксперт вообще по всему, по арабам. И у меня гей-радар в Голландии настолько раскрылся, что я со спины уже определяю, кто гей, кто скрытый, кто бисексуал, Кто фейк. кто фейк. Есть Фейков, кстати, такие, очень да, много. да. Есть даже фейковые трансгендеры, это вообще Да, я в шоке. я знаю таких Они тоже. получают позитив, они сразу меняют облик, Мгм. выкидывают женские шмотки. Гормоны они изначально не пьют, они их продают. Мгм. Некоторые только ради того, чтобы проститутками работать, например, типа сиськи себе вставляют, якобы мы трансгендеры, потом получают позитив, и потом просто живут, остаются. Так тоже Мгм. здесь бывает, да. Многие пользуются этими законами. Тут Да, тоже есть. тут тоже благодаря им, в кавычках, и нам хуже в чем-то. Мгм. Потому что потом приезжают остальные люди, им не верят, Да, они к нам уже хуже думают, относятся, да, ты доказывают, что фейк, гей, ты да. фейк, ты фейк, вы все Здесь, по сути, надо фейки. доказывать, что ты гей. Да, Здесь все надо доказывать, Ты- потому что не верят. ты доказываешь. Вот у меня друг на днях прошел интервью второе, заключительное, но пока что ждет решения. Оно было 14 часов. Она его чуть не убила морально. У него Да, я была слышала, что это истерика. Вы только вдумайтесь, тебе 14 часов нужно незнакомому человеку вывернуть себя наизнанку и доказывать, что ты гей. Это бред. Это же и есть Мгм. дискриминация. Да, это бред, конечно. Хочется сказать спасибо, что вы с 2016 года отменили... Раньше было жесткое правило, все ЛГБТ должны были снимать порно-видео. Доказать, что... Порно-видео? Да, ты не слышала? Это запрещено с Нет, 2016 я года. не слышала. Как? Это Что? считается ущемлением человеческого достоинства. Кошмар. Дублинским соглашением оно отменено. Раньше тебе нужно было доказать свою ориентацию. Мгм. Любишь... Снимать, как ты занимаешься сексом? Да. А если Тебе ты нужно... трансгендер, то что надо делать? Я не знаю, показать там все, как у себя, все, вот, посмотрите, вот у меня то-то, то-то, там вот у меня грудь, вот, просить я член Да. и хочется спросить, а как мне там на видео надо причмокивать, изображать Мгм. там вселенское удовольствие, или достаточно просто там вот так лечь с таким лицом, просто сделать это. Мгм. Но когда я слышу, как проходит интервью для ЛГБТ, как тебя выворачивают просто, они тебя выкручивают на эмоции, и она успокаивается, как мне сказал друг, только в тот момент, когда она видит, что так, эту эмоцию она высосала из себя без остатка. Я даже сказал, у меня друг это подтвердил. У меня еще не было второго интервью, у него было. Я говорю, лучше, наверное, реально снять порно-видео. Пусть там меня на видео, не знаю, 7 человек трахнет, просто оставьте. Перед вами сидит незнакомый человек, вы увидите впервые в жизни. Тебе нужно вывернуть себя наизнанку. Как это? Не все могут. Многие Да, даже действительно. на моем месте не согласились бы сейчас вот здесь сидеть и все это Мгм. говорить. Да, в принципе, мало кто соглашался, потому что я... Да как вообще 90% не согласились бы, 95 те, даже, кто, наверное. особенно русскоязычные, почти никто не соглашался на того, чтобы открыто сниматься в моих видео. Ну, каком-то... Даже аудио не согласились. Да, В общем, это безусловно. действительно опасно. Люди считают, что это как минимум ты против КОА, против АНД, это будет негативно повлиять на тебя, ты не хочешь публичности, ты боишься еще и Мгм. России, боишься, что и в России ты боялся, и здесь боялся, и везде тебе надо бояться. В общем, действительно, люди боятся, до сих пор боятся, здесь тоже боятся. Здесь у нас новый враг, это КОА. Да, я, знаешь, как вот говорю, вот этот момент «не вылезай в будущем». Это моя любимая фраза, я много лет говорю. Во мне всегда жила, порой она очень глубоко спрятана, Жанна Дарк. А порой она вырывается наружу, и мне хочется прям крушить, бороться, защищать и плевать на последствия. Ну, потому что только так, к сожалению. Как я сказал, здесь все, кто чего-то добивается, увы, через борьбу. Мгм. Да, так и есть. Вам в беженстве никто не придет тебя гладить по головочке, Мгм. говорит, моя хорошая, вот на тебе пошли Шанельку купим, там Диор. Мгм. Нет, не будет Ну, вот, такого. знаете, квартира пятикомнатная, пентхаус. Ты купишь Шанель Диор, но или ты сосешь, или ты работаешь. Мгм. Вот и все. Но здесь очень много занимается проституцией. Из нашего комьюнити тоже я знаю много людей, кто занимается. К сожалению или к счастью, да, это один из способов выживания, потому что многие не могут специально даже работать. Я Ну, до все сих пор не работают. имею права работать, потому что Мгм. мне до сих пор не дали БСН. Я живу Ого. 21 месяц, у меня нет БСН, я не имею права работать официально.
То есть Кошмар. у Ну, я меня только 7-й, ну, у меня выбор, грубо говоря, очень государство мне здесь дает выбор только что: проституция, сосать за еду, как у меня был Мгм. знакомый один, да. Или наркотики продавать. Проституция и наркотики Да, продавать, да. проституция, наркотики, сигаретами торговать и так далее. А, Не все же приезжают с деньгами. Многие приезжают беженцы, чтобы вы понимали, действительно, буквально вот с пакетиком, вот там 2 маечки, трусики, носочки, джинсики, все, у него Мгм. ничего нету. А пособие как-то, я все-таки скажу, на пособие можно выжить, Я живу но нормально. Я работаю в лагере, я получаю 17 евро в неделю, плюс пособие 70. В принципе, мне хватает. Ну, я по своему опыту могу сказать. да, но хватает буквально просто выживать. Буквально хватает, да. А если уже купить элементарно кроссовочки, про джинсы я вообще молчу. Мгм. Джинсы более-менее какие-то, это все твое пособие. Нет, это я купила на свои деньги, которые я еще копила с России. Да, и люди, Многие, которые да. приезжают, вот, как я сказал, с 2 маечками, трусиками, джинсиками, у меня знакомый один, он настолько впроголодь жил, чтобы купить себе какую-то одежду первые месяцы. И в какой-то момент он говорит, у меня крыша от голода съехала настолько. И он говорит, ты ходил в лагере, один араб до него домогался постоянно. Говорит, он говорит, ужасный, старый, толстый был, а парень этот молодой, красивый. Он говорит, я не выдержал, в какой-то момент сказал, говорит, хорошо, я отдамся тебе, говорит, купи мне, говорит, пожрать. Он говорит, что ты хочешь? Он говорит, пиццу, огромную пиццу. Он ему покупает вечером пиццу, говорит, в начале секса, он говорит, нет, дай мне вначале поесть. Тот сказал, говорит, нет, вдруг она как-то, говорит, переработается в процессе, говорит, мне это не надо. Он говорит, после секса получишь. То есть он еще поиздевался над Кошмар. ним. Мгм. И люди, которые думают, что в беженстве это vacation, там круто, там вот, да, ну нет, вы не представляете, какую цену люди платят за свою свободу, за которой мы сюда все и приезжаем. Я, чтобы что-то там купил до корабля, так как вы сами готовили, я ел 1 раз в день. На ночь я терпел до вечера, потому что если голодным лечь спать, сна не будет никакого. И я ел прямо перед сном 1 раз в день. Дешевые макароны или вермишель я варил. Вермишель стоила евро 20, соус 2 евро, хлеб евро 20. У меня выходило в неделю на питание 6-10 евро максимум. Раз в 1,5 недели я брал себе куриное филе, и 1 день себя просто радовал. Мгм. А иногда я ходил на свидания, просил, чтобы меня накормили, как-то так. Чтобы Да, пособие да, у меня жизнь практически действительно тяжелая. оставалось. Мгм. Да. Если бы я вот не получала эти дополнительные 17 евро, это вот мне на самом деле кажется, что какие-то 18 евро, это же копейки. Но вот мне лично очень помогает. 17 евро, это Да. дополнительно я могу купить себе этого мяса. Казалось бы, мясо очень важно, я почти день его ем, но если бы я не работала и не получала 17 евро эти, то я бы, ну, мне пришлось бы еще больше экономить. То есть и так экономишь уже как только можно. Хорошо, да. Но Да. минусы жизни в России это то, что там приходилось помалкивать, так сказать, и не выспячиваться, не Не высовываться. просто помалкивать, мы там люди 7-го Вообще мы сорта. это мы Мы не считаемся люди. людьми, вообще, да. Мы Да. не люди. Если кто-то узнавал, например, что я трансгендер, то это сразу началась куча поток говна. Вот буквально в жизни тебе прям говорит человек, начинает поливать тебя говном просто. Поэтому там невозможно было никакой открытой жизни. То, что я, типа, блог свой вела, это было очень опасно. Чудом я не села в тюрьму, потому что меня судили, у меня были суды за пропаганду наркотиков, и могли бы быть за пропаганду ЛГБТ, просто до меня еще не добрались. То есть в какой-то Они не момент могли успели, это добраться вопрос спокойно, да. времени. Была на свободе, это только лишь, не знаю, ангел-хранитель мой, видимо, сработал, что я не села все-таки в тюрьму, потому что у меня шансы были очень высокие сесть. Да. И лучше уж жить так в Европе, чем в тюрьме в России, это однозначно, да. Я в каком-то случае даже скажу, что просто, наверное, ну, кто-то сейчас нас послушает, да, когда мы про деньги говорили, особенно там вот, что, ой, жалуются, сами приехали. Нет, мы не жалуемся. Я даже скажу, что я уже привык, я это как должное воспринимаю. Я Мгм. научился выживать в этих условиях. Вполне неплохо. Я даже в Амстердаме, живя на корабле, научился выкручиваться на вот эти 28 евро в Мгм. неделю. Я получал от поклонников, мне дарили цветы, мне покупали сигареты, табак, какие-то парфюмы и так далее и тому подобное. У меня все это было, что с меня порой поражались даже, что зайдешь к беженцу в комнату, а у него стоят крема Dior, Chanel,
парфюмы Шанель, Паco Rabanne и так далее и тому подобное. Тональные средства Estée Lauder, Шанель и прочее, прочее, прочее. А в Тираполе, как я еще зарабатывал деньги, алжирец, наркобарон, я его так называю. Первый раз, когда я его увидел, если бы вы его увидели, это такой типаж, когда вот ты не захочешь даже встречаться с ним, ты даже перейдешь улицу, если его увидишь. Но когда мы встретились один на один с закрытыми дверями, это оказался такой котенок. А, У него был такой грозный, да. Вид у него был, это просто, это мафия, бандит, убийца, я не знаю, вот все самое плохое, что приходит вам в голову, это про него, внешне. Но в результате оказался человек еще с душой и большим сердцем, при всем при том. Но он тоже выживал как мог. На него там работали люди, к нему приходили, мы порой там могли сидеть в комнате, многие уже даже знали, что я с ним сплю. Но все помалкивали, потому что его боялись. То есть я сидел, грубо говоря, как мне Антон сказал, мой друг, ты там как это, жена мафиози, говорит, крестная мать такая. Я говорю, да. Кто-то воровал одежду, приносили товар бесплатно. Я продавал одежду и очки по лагерю. Я один раз за день заработал 150 евро. По-моему, очень неплохо. Классно, да, действительно. У меня порой пособие, которое 72 евро, было в воскресенье, а у меня на карте 90 евро. А мне не нужны были. Люди, которые хотели, новые приезжали, хотели купить сигарет, я направлял их к нему. В какой-то момент он не стал даже процент давать, потому что я поставлял клиентов. Мы выживали как могли. И в результате получается, то есть у тебя есть секс, деньги и самое главное, защита, тебя никто не трогает. Это как в тюрьме. Похоже на то, как в тюрьме, да, Да. действительно, это кошмар. Или Ну, там не так, или всем- никак. Там и не только геям тяжело, там любому человеку тяжело в этом Тираполе, как я понимаю. Но там... девушкам ЛГБТ тяжелее всего, потому что я еще Мгм. раз повторюсь. Из этих 2500, 2400, 2000 это половозрелые, голодные мужики. Мгм. А Алжир, Марокко особенно, я все-таки так скажу. Вот Сирия, Йемен, вот Алжир и еще ниже Марокко. Хуже Марокко нет никого и ничего. Но у них какая-то такая уникальная сексуальность. Они готовы трахать вообще все, что движется, ему все равно. У них нет никаких бортов. Он не будет переживать, ломать себя, что, боже, он с парнем переспал. Нет. И причем они каждый раз, они на 100% отдаются процессу. То есть это не так, грубо говоря, как в тюрьме, там он, что все там, типа, ты петух, я тебя опускаю. Нет, он будет тебя целовать. Он прям будет целовать вообще все твое тело. То есть это он отдается процессу на 1000%. Вот как ты думаешь, что надо изменить в системе этих лагерей, чтобы... Для начала нужно соблюдать порядок. Что есть человек приехал 1 сентября, а кто-то 5 сентября. Первым должен пройти процедуру тот, кто приехал 1 сентября, а не так, что, как бывает. Кто-то живет, даже среди арабов есть случаи, когда они живут по 3 года в лагерях. И также есть случаи, когда в том году один араб получил позитив с момента прошения убежища за 17 дней. А мой сосед жил 2,5 года в лагере, он сириец, гей. В результате его положили в психбольницу, у него крыша съехала. Молодой парень, 35 лет, красавец. Гей, никакой не фейк, он очень хороший парень. Да, в лагерях действительно далеко не все выдерживают, даже самые сильные. И вот это нужно изменить. Не нужно толкать людей, потому что ожидание убивает. Мне кажется, нужна хорошая психологическая помощь, как минимум. Она должна быть вообще феноменальная, когда люди уже живут хотя бы год. Потому что, чтобы вы понимали, раньше беженцы, они не жили даже год в лагере. Полгода максимум. 3-4 месяца, 2 месяца они жили уже в собственном жилье. Сейчас люди живут по 6, по 7 лет в лагерях. Это действительно кошмар. Я всего 7 месяцев, но я с ума сходила, прям капец. Да. Уже там первый месяц уже начала с ума сходить. Если бы я не занялась себе кучей там дел, нагородила себе там все, я весь день занята. Если бы я сидела и ничего не делала, я бы с ума сошла. Да, это действительно тяжело. Хочу все-таки вот еще раз сказать про вот этого соседа сирийца. Часто его вспоминаю, но, к сожалению, не знаю его судьбу. Контакты утеряны.
Он под конец, как его положили в психбольницу, он бегал в 3 часа ночи по кораблю и кричал: «Господи, забери меня, я не могу больше, верните меня домой в Сирию». А в Сирии все понимают, что гея в Сирии ждет только смерть. Он готов был на все, он не мог уже. Это было страшно, и мы, те, кто живет уже какой-то период, больше полугода, мы столько видели вот этих случаев, как люди реально сходят с ума. Им все равно уже, как случай, когда на Куа нападали, как один облил куашниц раскаленным маслом. Если 1,5 года я назад сам был одним из тех, кто его осуждал, сейчас, спустя 20 месяцев, я его не осуждаю. Более того, виноваты Куа. Мгм. Правильно сделал. Жаль, что выжили, я так скажу. Прости, Господи, все. И, как говорят евреи, я таки кончил. Да, очень жесткая история. Честно, я прям прониклась, мне прям было тяжело это все слушать. Это действительно. Я надеюсь, что те, кто посмотрит этот ролик, они поймут, что Европа не такая радужная, как всем кажется. Во-вторых, что гомофобия, к сожалению, и здесь тоже есть, что ты бежишь как бы от одних проблем, но здесь на тебя накатывают другие проблемы. Если у вас есть проблемы с психикой, многие сюда приезжают и думают, что здесь так все классно, радужно, но если вы хотели умереть в России, то здесь вы еще больше вероятностью захотите умереть. Ну, те случаи суицидов, которые я слышала, почти все люди были с нестабильной психикой. И те, кто приезжает даже со стабильной психикой, здесь, как видите, Сходят с ломаются. ума. Да, поэтому И ломаются если вы очень многие. действительно, если вы собираетесь сюда ехать, то это прям в очень крайний случай, когда вам грозит тюрьма в России, можете сюда ехать. Наверное, так я могла бы сказать. Ты бы что посоветовал людям, кто уже уезжает? Я немножечко хочу с тобой поспорить все-таки. Безусловно, в Европе при всем при том лучше. Мы вам рассказывали не для того, что вот такие приехали наглые русские, которые продолжают срать Европу, и все им не так, и там в Хилтоны не селят, Мадонна для нас не поет каждый день там и так далее и подобное. Нет. Безусловно, здесь лучше, здесь есть шанс. В России его нету. Здесь он есть. Хотя бы на жизнь какое-то будущее. Вот здесь у меня появилось будущее. Я здесь захотела жить, у меня появился здесь шанс на будущее какое-то. Я Поэтому выпустил книгу здесь, что в России невозможно. Я даже успел какие-то денежки моделингом заработать в прошлом году, что в России, не знаю, невозможно. Жалею ли, что я приехал сюда, в Европу из России? Нет. В Нидерланды все-таки тоже не жалею. Все, что происходит в нашей жизни, все не просто так. Я познакомился с прекрасными людьми. Я вырос как личность капитально. Нет, я ни о чем не жалею все равно, при всем при том. Я тоже абсолютно не жалею. Кстати, что я все-таки оказалась здесь. Это путь определенный, который сделал меня сильнее и лучше в чем-то определенно. Да. Все, что нас не убивает, делает нас сильнее. Я с таким принципом по жизни живу. Так, не забывайте подписаться на канал и поставить лайк этому ролику. И пишите обязательно свое мнение в комментариях, что вы думаете про лагеря для беженцев, про нас, про Нидерланды. А также не забывайте подписаться на мой телеграм-канал. Ссылка будет в описании. Мой телеграм-канал называется «Осколки сознания». Вот здесь еще ссылку где-нибудь сделаю. В телеграм-канале я там пощу намного чаще, так как, к сожалению, я не могу делать часто YouTube-ролики, потому что это очень тяжело в производстве, долго их делать, но в Телеграме я пощу много лайв-контента, в том числе и из лагерей. Вы можете посмотреть там, где я живу, в каком пиздеце я жила, как там было грязно, ужасно, мерзко, какие люди, с какими я жила. Так что здесь, как повезет, бывают вот хорошие соседи, бывают плохие. Я жила с ужасными соседями. Вот если вы хотите посмотреть, то подписывайтесь на мой телеграм-канал и смотрите фотки, кружочки, там я пощу весь лайв-контент. Все, всем спасибо, всем пока. Все, на этом прошу выключить телевизор!